Я Андрей Половко, вице-президент Федерации триатлона Украины, спортсмен-любитель. Запускаю проект по одному из самых сложных однодневных соревнований в мире по триатлону под названием Ironman. Это соревнование состоит из трех последовательных этапов. Первый этап – это 3,8 километра плавания. потом 180 километров езды на велосипеде по шоссе. И все это заканчивается марафонским бегом 42,2 километра. Таких людей в Украине несколько сотен. История каждого уникальна и вдохновит вас на подвиг. Ну что, поплыли, поехали, побежали.